Почему мой смарт-холодильник всегда предлагает рецепты? Потому что думает, что я шеф-повар. Смарт-холодильник говорит, что приготовить, и проводит больше времени в интернете, чем хозяин. Смарт-холодильник так увлекся рецептами, что начал предлагать меню на неделю вместо списка покупок. Почему смарт-холодильник никогда не голодает? Потому что он постоянно гуглит рецепты из ничего. Почему смарт-холодильник постоянно ищет рецепты? Потому что решил, что он теперь шеф-повар. Почему смарт-холодильник перестал открываться? Он увлекся рецептами и решил стать шеф-поваром.